Я з Береславського району, строго з правого берега. І я вчора дивлюся кіно, а там ну такий епізод, що жінці нема чого тіряти. Вона каже: сарай згорів, гори і хата. А в мене перед цим згоріли всі сараї, всі пристройки. Я думаю, Боже, тільки хата не гори. Він <рес> ця пословиця не підходить. Бо ж правий берег це страшна річ, що тут говорить? Я Олена, я з Херсона. Дома поехали еще два с половиной года, mm -hmm. тоже были и в Польше були, и в Закарпатье, и зараз в Мрозьме Дуже Очень хочу до Я Криворожанка, всю жизнь живу в одном районе, и я радуюсь, что Господь меня посеял тут. В этом годі, в этом районі, в этом От, І Імію дочь, сина, внука в двох. Дуже радуюсь, що вони е, благословені, що вони не шкодничають, не сверносовують. Вони дуже добрі, дуже яка благословені Богом. І я благодарю за все, що я маю. и ежа завжды я дома и ешь, о диты и есть с кем спелкуватись потому я благодарю Бога за его внимание за его усмотрение для меня ибо только он знает мое сердце, мои желания мои возможности за все его благодарю за каждый день за каждый день Аминь Али собачка. Да, микрофон. Это Петрунка вам, собачка. Меня зовут Али, мне 84 года. Вот тут то, что я в кривом роге живу, живу я, я жил в Бахмуте 60 лет. И вот значит живут в кривом роге почти полтора года, спасибо надежде ветраной что она нам помогла тут приехать. Мы были в Венгрии, нам там не понравилось. В Венгрии к нам относятся очень плохо к украинцам, очень плохо. Вот. Там никаких пособий, ничего не дают. А тут, слава Богу, все нормально. Мы получаем пособие, да, все нормально, все хорошо. Вот мы уже Павел Владимировичу уходим сюда почти целый год. Почти, да. Знаем друг друга. Спасибо. И девчатам моим сидят. Они мне помогают. Я не зрячий. Совсем почти не вижу. Но а так ничего, нормально. Живем. Будем ждать холода. А, так. От земляка взяла микрофон. Да, Я Алла с Бахмута. Я сюда выехала 22 мая, декабрь месяц, уже, я покажу, под обстрелами. Уже в Бахмуте почти никого не оставалось. Ну, Кривой Рог проютил. И, слава Богу, а вокруг что? меня есть Бахмутчары. Таня да, Надя. Таня всегда выйдет на помощь в телефонном звонке. Телефон не обязательно увидится. Видится это само собой. Телефонный звонок позвонит и в 11 часов звонит, а я знаю, ты на улице, я говорю, да, я знаю. И вы знаете, это поддержка очень на сердце и душе, добро. Если земля... земляки тут хоть есть. Нас тут немного тех, кто мы Бахмута друг друга знаем, но в то же время это до такой степени бальзам на душу. А так, дочка есть, внучка, они по программе эвакуировались в Болгарию. Естественно, по телефону общаемся. Приезжали ко мне и дочка, и внучка. Ну, самое главное, у меня мама со мной, ей 87 лет. Она перенесла войну 41-45, перенесла 14-й год, 2014 потому как на ее территории вся была, происходила. Ее дом сгорел, все, я ее до себя забрала. Ну и у меня в 22-м застала ее. Ну вот терпит теперь, теперь в кровом рове. И у нее тоже одна надежда. Я хочу, говорит, умереть на своей земле. Я говорю, мам, ну это значит надо дождаться, если ты хочешь на свою землю. Терпуй, держись. Ну и так друг